Это рынок с большим потенциалом. Страна находится в стремительном развитии, и, видя интерес к моде и ювелирным украшениям, я считаю, что все это является предпосылками для наилучшего развития моего бизнеса, говорит Мануэль Каррера. Первый раз в истории ювелирного бизнеса вместе собрались представители таких именитых марок, как Де Гризогоно, Каррера и Каррера, Альфьери, Дамиани, Вандербаут, Корум и Картье. Изделия этих фирм завоевали всемирное признание, их шедевры выставлены во многих музеях мира. Эксклюзивные украшения носят знаменитости Элизабет Тейлор, Наоми Кэмпбелл, Памела Андерсон, Орнелла Мутти. Персональными ручками свои книги писали Редьярд Киплинг, Поль Клодель. Теперь и у казахстанцев появилась возможность приобрести не просто украшения, а настоящее произведение ювелирного искусства. Сегодня в Алма-Аты 8 всемирно известных ювелирных и часовых домов презентовали свои новые коллекции. Жители и гости южной столицы смогут найти эти шедевры эксклюзивного ювелирного искусства в недавно открывшемся торговом доме «Вилет». Каррера и Каррера, Вандерваут, Ричмонд, Дамиани, Корум, Де Гризогоно, Альфьери. Фирмы, изделия которых невозможно спутать ни с какими другими. У каждой из них свой стиль, свой образ, своя особая прелесть. Они известны во всем мире. Поклонниками их ювелирного искусства являются такие знаменитости, как Наталья Кински, Наоми Кэмпбелл, Памела Андерсон, Орнелла Мутти. Сегодня эти фирмы представляют свои новые коллекции в торговом доме «Вилет». Это уже третий бутик компании «Вилет» в Алма-Аты. Ее менеджер уверяет, ювелирный салон на Гоголя-Памфилова рассчитан на широкую публику. Цены здесь дешевле, чем в других подобных магазинах, но разнообразие и роскошь изделий на самом высшем уровне. Настоящие швейцарские сверхточные и качественные часы, на любой вкус, спортивные, классические, с налетом провокации и эксцентричности, из золота и платины, с бриллиантами и без. Изящные браслеты, роскошные колье, аксессуары и пряжки. Искрящийся блеск полированного белого и желтого золота в сочетании с загадочностью матового. Черные и бесцветные бриллианты, хризолиты, сапфиры, рубины. Драгоценные и полудрагоценные камни высокой чистоты и качества, натуральный жемчуг. Сочетание классицизма и авангарда, изделия, которые подчеркнут индивидуальность. Часы и ювелирные украшения, представленные этими 8 фирмами, не оставят равнодушными ценителей оригинальности и всех, кто хочет выглядеть стильно и современно, кто имеет безупречный вкус и желание производить впечатление. Ирина Лилявская, Даурен Исаев, Южная столица. Фирма представляет образцы драгоценных украшений и часов от более чем 15 лучших производителей мира. В центре Алматы представлены такие мастера, как Дамиани, Картье, Мануэль Каррера и другие ювелирные дома с многовековой историей. На сегодняшний день наши изделия представлены во многих музеях мира. В числе наших клиентов можно найти актеров и политиков. Мы выполняем частные заказы для королевы Испании, также Мелани Гриффитс, Антонио Бандераса и многих других знаменитостей. Изделия, представленные в Алматы, отличаются изяществом, неповторимым дизайном, оригинальностью и богатым ювелирным мастерством. Многие коллекции марки Каррера неоднократно награждались Оскаром за высокие достижения в ювелирном искусстве. Выше этих марок на этом рынке нет. И я считаю, что если мы будем, наши казахстанцы будут иметь возможность знакомиться с этими марками, приобретать изделия подобного уровня, что это очень важно. Помимо ювелирных изделий, Вилет Алматы уделяет большое внимание продвижению в Казахстане часов известных марок. В салонах компании можно приобрести редкие швейцарские часы от Вандербуда, марки Корум и других известных производителей, выполненные в классическом и спортивном стиле. Это магазин, в который может войти любой клиент, любой покупатель, и мы стараемся немножко даже понизить ценовой уровень, то есть чтобы наши горожане, наши жители имели возможность купить там, приобрести что-то уникальное. Магомед Аслаханов, Сергей Головня, информационное телевизионное агентство Алматы. Бриллиантовый барс. Эту коллекцию привез в Казахстан испанский ювелирный дом Каррера и Каррера. Его стиль – матовая отделка и ручная работа. Каждое изделие – скульптура в миниатюре. Бриллианты и натуральный жемчуг, драгоценные камни и белое золото. Это уникальное в мире собрание ювелирных изделий. Представить его приехал глава ювелирного дома Мануэль Каррера. Я думаю, что Вилет сделал прекрасный выбор компаний. Здесь представлены самые лучшие марки мира. Рональд Рейган имеет в своей частной коллекции наши скульптуры. У нас покупают, мы делаем выполняем частные заказы для королевской семьи Испании. Ростропович, Барбара Стрейзенд, Мелани Гриффитс, Антонио Бандерас.
также, так сказать, находится в числе наших клиентов. Представители всемирно известных ювелирных домов де Гризогона, Корум, Альфьери, Вандер Бауэт, Дамиани и группа компании Ричмонд приехали по приглашению компании Виллит Алма-Аты, представителя этих марок в Казахстане. Виллит обещает удивить ценителей прекрасного. И не только ценами на ювелирные изделия. Приобретая драгоценности, покупатель как бы помещает свой капитал под проценты. Со временем стоимость таких часов или кольца только увеличивается. При этом использованный материал не самое главное. Политика цен обусловлена не весом камней, а именно уникальностью бренда. В коллекции есть украшения для мужчин, но подавляющее большинство драгоценностей предназначено для представительниц прекрасного пола. Ювелиры объясняют это просто. Бриллианты – лучшие друзья девушки. Сергей Маликов, Бауржан Индрисов, Информбюро, 31 канал.